Всем любителям качалки, физкульт, привет! Очень многие люди в молодом юном возрасте пробуют ходить в тренажерный зал или начинают заниматься у себя дома. Большинству это быстро надоедает, и они бросают тренировки. Малая часть из этих людей сохраняют привязанность к этому на долгие годы, но из-за разных житейских проблем, отсутствия свободного времени, им становится не до тренировок, и они с этим завязывают. И лишь единицы остаются преданными физической культуре на всю жизнь, вплоть до самых преклонных лет, сохраняя и даже улучшая свою десятилетиями наработанную физическую форму. Вот про таких людей с железной волей мы и поговорим в этом видео. Лу Ферриньо. Луи можно назвать самым молодым пожилым бодибилдером со времен золотой эры. В истории бодибилдинга он запомнился как один из главных конкурентов Арнольда Шварценеггера. По мнению многих, Луи был очень недооцененным атлетом, потому что ни в чем не уступал Арнольду в его лучшие годы. Но Ферриньо никогда ни перед кем не прогибался и не лизал зад Джо Вейдеру, в отличие от того же Арнольда. Поэтому, не имея никаких договоренностей и связей, все время ему и проигрывал. Если посмотреть на старые фото и видео, то видно, что Луи ничем не хуже Арнольда, а по массе и пропорциям даже превосходит его. Лу Ферриньо на всю жизнь сохранил преданность к этому железному делу. В данный момент ему уже 71 год, и он по сей день продолжает тренироваться, и приучил к этому своего сына и дочь. Робби Робинсон – это один из самых лучших пожилых бодибилдеров в мире. Робинсон успел стать настоящей легендой возрастного бодибилдинга. В свое время он даже тренировался с молодым Арнольдом Шварценеггером. А в наше время его периодически можно увидеть в видеороликах, как он тренируется с Майком Ахерном и другими известными личностями из мира фитнес-индустрии. Карьера Робби Робинсона продолжается уже несколько десятков лет, и он даже не думает ее прекращать. Робби является самым титулованным великовозрастным бодибилдером. Он пару раз побеждал на турнире Мистер Олимпия в категории свыше 90 килограмм. Выигрывал на турнире Мистер Мира и много раз побеждал на Мастерс Олимпия. Кстати, на своем первом участии в Мастерс Олимпия Робби победил, соперничая за первое место с самим огромным Лу Ферриньо. Рафаэль Вера Диас. Рафаэль родом из Испании. Свою карьеру в бодибилдинге начал, когда ему было 35 лет. К успеху в этом деле он пришел далеко не сразу. В 57 лет Вера победил на любительском чемпионате мира 2002 года. В 61 год стал первым в категории 60+. Потом на чемпионате 2007 года Рафаэль занял второе место. На данный момент этому билдеру 77 лет. Он уже более 25 лет работает тренером и уходить на пенсию вообще не собирается. Секретом своей формы Рафаэль считает здоровый образ жизни. Он никогда не курил и не бухал. В 2017 году в интернете было очень популярным вирусное видео, в котором Рафаэль замаскировался под толстяка, натянув на себя ватный живот, и пошел в спортзал. И там он очень весело разыграл публику, потому что никто не поверил, что такой жирный дедушка сможет показать мастер-класс. Когда он начал пытаться поднять вес, молодые люди подошли ему помочь, но Вера скинул с себя маскировку и выжал такой вес, который осилит далеко не каждый. Цутому Тасака. Это пожилой японский культурист, который много раз побеждал на чемпионатах в Японии и даже вошел в книгу рекордов Гиннесса. Родился Тасака в 1935 году, в данный момент ему уже 87 лет. Его рост всего 160 сантиметров, а вес 62 килограмма. Такие параметры являются преимуществом для спортивного долголетия, потому что такую небольшую мышечную массу поддерживать намного легче, чем человеку ростом выше 180 сантиметров и весом более 100 килограмм.
Сэм Брайант. Этот человек уникален тем, что активно заниматься культуризмом он начал только в 44 года. В этот период его жизни у него был большой стресс из-за очередного второго развода с женой. Ему не хотелось тогда находиться дома, и он пошел в тренажерный зал и стал выходить из депрессии путем интенсивных физических тренировок. Спустя 11 месяцев таких занятий у Сэма уже была хорошая форма, и он решил принять участие на своих первых соревнованиях. И сразу в 2 номинациях среди новичков он занял 3-е место, а среди участников старше 35 лет 4-е. Потом у него еще был 3-й брак, который тоже распался в 2005 году. Но Сэму было уже не до стрессов. Спортивные успехи вдохновили его на дальнейшие тренировки и участие во множестве других турниров, в которых он занимал призовые места. Из-за этого он даже бросил свою предыдущую работу кладбищенским водителем погрузчика и стал профессиональным тренером. При этом он продолжает тренировки по 2 раза в неделю. Рост Сэма 183 сантиметра, а вес 80 килограмм. Питается он яйцами, беконом, ест блины на завтрак и нежирное мясо на ужин. За день он употребляет 180 граммов белка, принимая его в том числе из различных белковых добавок. Сэм Брайант родился в 1943 году, и на момент создания этого видео ему уже 79 лет. По словам самого Сэма, благодаря тренировкам он чувствует себя так же, как и в 44 года. Из его силовых показателей известно, что в становой тяге он поднимает 180 килограмм. Также Сэм утверждает, что никогда не принимал стероиды, но глядя на его форму, в это не особо верится. Многие задают ему один вопрос: когда он пойдет на пенсию? В ответ он говорит: никогда. Чет Йортон. Сам Арнольд Шварценеггер за всю свою бодибилдерскую карьеру проиграл лишь 3 людям, и первым из них как раз таки и был Чет Йортон. По словам Чета, в то время он был натуральным культуристом и при этом смог отодвинуть самого тогда еще молодого и зеленого Шварца на 2-е место. Сейчас этому человеку уже 83 года. Точно неизвестно, в какой форме он находится в данный момент, но в 80 лет его форме могли бы позавидовать многие молодые качки, даже если бы они применяли полный набор всевозможной химозы. Джеффри Лайф. Джеффри родился в 1938 году, и большую часть своей жизни он проработал врачом. Но помогая другим людям выздороветь, к 60 годам Джеффри обнаружил, что сам стал как разбитое корыто. К тому времени у него уже был сахарный диабет и проблемы с сердцем. Было даже очень трудно подняться на 1 лестничный пролет. Но он не хотел с этим мириться и срочно пошел в спортзал, приступив к физическим упражнениям. Сначала Джеффри на протяжении 5 месяцев занимался с тренером по индивидуальной программе. За это время у него уже стала проявляться относительно хорошая форма, и он принял участие в конкурсе «Тело для жизни», на котором нужно было показать, каким ты был до и свое преображение после. Трансформация Джеффри оказалась самой впечатляющей, и он занял 1-е место. После этого он воодушевился и решил продолжать тренировки, борясь тем самым со своей старческой немощью, а также приобщать к этому делу своих пациентов. Но когда ему стукнуло 63 года, Джефф стал замечать, что для улучшения своей формы одних тренировок недостаточно, потому что тело начинает привыкать, мышцы рассасываться, а вес увеличиваться. Чтобы это исправить, он стал корректировать свое питание и видоизменять графики своих тренировок. При этом он начал юзать гормонозаместительную терапию, и его форма стала снова прогрессировать. Когда Джеффри исполнилось 70 лет, о нем уже писали в журналах, как о пожилом культуристе, который имеет тело 30-летнего. Кроме занятий в тренажерном зале,
Джеффри Лайф занимается растяжкой, плаванием, бегом и разными единоборствами. В общем, кроме силовых тренировок, он не забывает про кардио. В данный момент этому дедушке уже 83 года. Он находится в отличной форме, и это стало приносить ему доход. Он открыл свой сайт, на котором продает свои методики и пишет на эту тему книги. Артур Пикок. Этот атлет начал выступать на соревнованиях по бодибилдингу с далекого 1965 года. В 2015 году, когда ему было уже 80 лет, он победил на своем последнем турнире. Конечно, есть и более возрастные выступающие бодибилдеры, но именно Артур Пикок в свои 80 лет визуально выделяется наиболее моложавым телосложением и формой. Сейчас ему уже 86 лет. На турнирах он теперь особо не выступает, но продолжает как может тренироваться и поддерживает себя в нормальной форме. Манохар Айч. Это индийский культурист, который считается самым старым бодибилдером в мире. Еще в бородатом 1951 году он занял второе место на Мистер Вселенная в Индии, а после этого еще много раз был призером на различных соревнованиях. В марте 2012 года Манохару Айчу было уже 100 лет. Своим секретом, который помог ему продержаться так долго, он считает свою диету из молока, фруктов, овощей, а также риса, бобов и рыбы. Еще он заострял внимание на том, чтобы не позволять напряжению проникать в свою жизнь. У Манохара есть 2 сына и 2 дочери, которые управляют фитнес-центром, и он помогал им в этом деле до конца своей жизни. В 2016 году Манохар ушел из этого мира в возрасте 104 лет. Ну а на последнем месте у нас оказался русский культурист Дед Мотор. Ему уже 35 лет, а он до сих пор корячится со своими гирями.